Дипси, как можно так сказать. И да, у меня не самый лучший скин, но я пока не придумала, как мне его сделать, поэтому вот так хожу. Ну, знаете, как-то пофиг. Я сегодня буду выживать, попробую выжить хотя бы 20 дней. Ну, давайте, ладно, не 20, давайте попробуем хотя бы 40 выжить, потому что я 16 выжила. Это просто такой капец. В общем, вот. Ой, случайно нажалась. Так. У меня пока что нулевой класс. Тут фонарик выдают. Боже, что со мной? Ладно. Пока хочу найти таблапку, чтобы завтра, получается, завтра будет придет этот торговец, придет, поэтому я не хочу завтра бегать. Короче, я еще полдня потеряю. Ну, короче, вы поняли. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Опа, лапка. Что и требовалось докусать. Короче, пока положим вот сюда. Я хочу сначала сделать мешок обычный взять, а потом уже и делать. Сначала надо делать костерочек. И нет, я не буду копировать фласку. Если я буду говорить ее слова, то простите, но просто я ей вдохновляюсь, значит. Кстати, меня жесткая игра байтит. Ой. Потому что я могу делать, она может, получается, взять и не... Да. Короче, взять и не этот... И не дать мне эти деревья. Бревна. И да, я знаю, что я так трачусь. Ой, вот. Чё я так бегу? Вау, ура, расширилась. Пока ждем. Стоп. Кладбище. Watch. Знаете, пока что делаю... Кстати, когда я играла без аудио, то вообще такое было, знаете... Было еще такой кайф. Так, саженцы. Ой-ой-ой. Я еще не туда посажу сейчас. Нифига вообще там на то. В ладони. Короче, я хочу сделать в этом видео. Я хочу сделать что-то выживание, типа. И давайте еще придумаем, что мне можно сделать в следующем видео. Потому что я хочу какие-нибудь выживания, там всякое это. Так что накидывайте мне варианты. Буду вас ждать. Ну, не ждать. Опа, там волк. А я его только сейчас увидела, ребят. Короче, я буду читать. Конечно же, их выполнять. Кстати, вот в это я не советую туда прыгать, а то будет... Ой-ой-ой, будет вот так вот. Короче, пока у нас нету этого оленя, когда он придет, он... Красивый, ну. Смотрите, муж и жена. Хотела сказать я. От меня ушел муж. Ой-ой-ой. Что с этим вообще? Кстати, мне очень нравится, что такое они такие, типа, горят. Потому что можно, как бы... Ну, короче, можно, вы поняли, что можно. Что можно просто, они горят, и ты, типа, когда ты ходишь, ты можешь спокойно ходить. Вот, почему я, когда вот это начинаю, вот это тоже. Короче, пофиг. Да, в этом видео будет много слова, короче, поэтому не обращайте на это внимание. Ой, лените уже туда.
вы спросите, почему я не ложу, потому что потом так не будет. Алана, прямо уткнулась, лежишь. Ой, ребятки, кажется, я потеряла эти дрова. А нет, или да. Или я забрала их. Но мне пофиг уже. Где моя лапка? Лапка, это была лапка. Давай. Мешок. И все, бай-бай. Кстати, мне очень нравится обновление. Тут очень классно. Такое все прям красивое. Так. Открываем сундучок. Кстати, обычно. Эй. Бесит игра. Опа. Давайте. Всё. Так, теперь моя... Короче, что это такое? Волк. А там есть эти сиреноголовые? Культисты тупые. Короче, они есть, их нету. Ну, вы поняли. Не надо, и без вас я знаю. Вообще. Уже сколько-то там время. Ой, сейчас ночь. Ой, я играю. Капец. Кстати, это мое самое первое видео. Да, видите, сейчас 23:20. Это просто... Ой. Это просто попа. Потому что я играю, мне спать надо. Мне как-то, знаете, пофиг. Что хочется играть, хочется видео снимать. И мам, что это такое? Светлячки. Слушайте, мне морковка не нужна. И что это такое? Яблоко тоже не нужно. Брать его мне нужно. Вот жаль, что вот эти вот штуки нельзя взять. Потому что я бы взяла. Вот если что, я бы взяла. Вспоминаем, где эта какашка живет. Вот это вот. Как она называется? Вот это ведьма. Ой. Что это такое? Ой, болтик мне не нужен. Слишком мало металла. Уже-то ночь. Не бежит этот какашка. Там вроде бы дерева нету. Нету там. Да, дерева нету. Да, конечно. Пьем. Опа. Я уже добью тут. Где саженец? Ну нифига себе. Заяц. Так не делать. Опа. Кстати, сегодня я просто выживаю. И все. На этом точку. Ой, что такое? Вот все. Ой, ты бесишь меня. Кстати, можно так вот наперед кролика идти, чтобы потом... Я как бы совет даю, а ты мне мешаешь. Дай. Где тут лапка была? Ну, не лапка, это хавка была. Видимо, мы так и не проверили кладбище, потому что там стоял этот волк. Убить я не хочу, потому что мне просто не идет это.
Светлячки. Если что, я не приношу еду на базу, потому что, ну, типа, нет, я такое не занимаюсь, да? Я очень надеюсь, что не выйдут лягушки, потому что один раз они уже ушли. Мне того уже хватило, спасибо. Когда я не играла не на видео. Чего мне это попадается одно и то же? Кстати, я почему-то верстак не обновляю. Опа. Уйди. Дайте мне револьвер уже. Раз так много даете. Дайте револьвер тогда. Ой. Так вот, револьвера или нет, да, или... Ого, прям картинка вырисовывается. Интересно, с рыбу можно взять? Ай, нельзя. Опа, зимний биом. Кайф. Сходим. Опа. Револьвер. Наконец-то. Наконец-то. Давайте проверим. 36. Спасибо. Здесь я вот тут буду замерзну. Да, я чуть-чуть. Ага, понял. Слушайте, эта линия можно же вот так забраться, в принципе. Сейчас. Ну вот, можно так вот забраться. И все. Еще иначе приближается. И болтик не буду брать. А вот вентилятор, кстати, мне очень нравится. Ну, не нравится то, что... Нет, типа, очень прям, они мне прям много. О, так близко. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. В смысле? Нет, такого не может быть. Игра забаганная. Скажите. Ну. Ладно, пока подождем. Около, ребят, пока я там это... Тут у меня уже все выросло, все сделано. Короче, просто брала и ходила по делам. Просто взяла и попила чай. Что ты делаешь? Иди. Ага. Надо расстояние держать, ребят. Держите расстояние. Мне, конечно, для чили ничего не жалко, но ты могу сказать. Ну ладно, извини, но просто ей так идет эта Татьяна Крозова, такого не продают в собачьих магазинах. Сколько там? 30 нормально. Я еще и голодна. А что мне жрать-то? Ну, блин. Что за бред-то? Блин. Срочно. Опа, тыковка. Тыковки меня спасают. Что там еще? Опа. Там деревьев точно нет, я это знаю.
Да, у меня идет дабл бабл. Идите нафиг, что вы делаете? Ты какой он красивенький, а? Как мне его поднять? Смотрите, какой красивый, а? Такой альфа-самец прям. Что там? Торговец. Давайте убьем. Давайте спасем малыша. Сначала я хочу убить волка, чтобы взять. Сначала убьем волка. Волка, чтобы... Просто взять и этот... Надо верстак мне сделать. Что это с ним? С этим деревом. Все нормально. Ой, верстак. Что там, 6 дерева? Серьезно? Серьезно? Ой. Так, давайте берем вот это. Ага. Все, мне пофиг уже. Ой, а карта-то? Так, вот, хватит, все. Так. Вот там... Мне уже пофиг. Но мне просто нужно ребенка спасти. Здесь нет типа. Ладно, пофиг уже. Нифига. Он ушел. Так. Наверное, дабл бабл я уберу. Который на фоне играет. Я хотела идти за хорошим топором. А он мне просто выдали тут. А почему я его не держу? Смотрите, видите? Тут я его типа держу. Но так я его не держу. Кстати, он ходит. Я не буду, наверное, брать болты. Или буду. Ночь приближается. Вооруженная бейбик. Эй. Yes. Иди сюда. Все, идите нафиг. Мне нужно идти на базу. Мне нужно быстро. Быстро. Пожалуйста. Ну я же могла. Да мне пофиг на вашего ребенка, если честно. У меня вот тут кролики бегают, мне этого вполне достаточно. Он вроде бы тыковку видел. А мне пофиг на вашу сову. Честное слово. Не на вашу сову какала, скажем. Поэтому, да. Я ночью на кладбище. Смелая девочка я. Откуда тут Болт? Что так смирно, знаете, стоит так подозрительно. Вот если честно, мне хочется сову призвать. А еще мне нужен мой любимый рам, который сносит деревья. Ну и так-то знаете, что он сносит эти деревья. Поэтому как-то окей, да? Поэтому нормально. Сейчас пока туда сходим. Рам, потому что он сносит эти деревья, мне просто их не будет. Вот видите, меня игра багает, видите? Потому что, видите. Я знаю. Видите, меня игра бажит. Видите, вот я рубила. Сами своими глазами посмотрели, что меня игра багает. Удивились. Какой у нас был день там на счету? Напомните ко мне. До сих пор ребенка не спасла. Такая прям хозяюшка. Поэтому сейчас я по-быстрому сделаю костерочек.
апну его. Прям жестко надо апнуть его. Ой, закрыли меня деревья. Но я не виновата. Ой, почему 4 только дерева? Мне должно быть максимум, ну даже не 15, мне должно быть как максимум 20 этих. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так вот все. Все, больше нету. Сейчас, если у меня, конечно, получится апнуть его, а мне не получится. Окей, поняла, идем еще багать. Здесь у меня игра не забагает, это точно. Что бывает, вот так вот я рублю. Ветка вот так вот падает, а дерево не выходит. И понятно, да, сразу, что как бы... Ну, как бы, да, ну, непонятно, понятно сразу, что игра меня забагала. Все, нету ничего, да? Кстати, мне нужен уголечек, потому что было бы неплохо на его найти. Вот так вот, видите, багает меня. Иногда она просто берет, делается, а потом появляется. Но ее нет. Да. Что-то они под наклоном какие-то. Ну, что-то какие-то странные. Или саженцы просто не выпадают. Ну, вообще нечестно. Что это такое? Я не верю. Я не играю в такие игры. Нет, не играю, все. Не играю я в такие игры с вами больше. Опа, 4 уровень. Потом еще. А когда этот торговец меха придет? Ой, жесткий дэнс у меня. Что он может не прийти? Или придет? А зачем мы саженцы сажаем возле нас? Вон, это не он. Опа. Всё. Когда мы пойдем ребенка спасать, детишек спасать? Вопрос к самой себе. Когда я пойду детей спасать? Вопрос без ответа. Ну что, ой, что у нас с чехлом? Ну, вроде бы сейчас пойду, но не сейчас. Типа не сейчас. Ну, короче, вроде бы и на 7 не пойдем. Вроде бы и нет, потому что просто неохота. Что это такое? Понятно вам? Я серийный убийца, убиваю крольчат. Кстати, мне интересно, где сундук, нам скажет, где его искать. Потому что... Потому что рядом я не знаю никого, кроме так. Туда идти. Хорошо, пойдемте по их сказаний. Они мне дали ребенка. Кстати, я в их сторону свечу, мне пофиг. Короче, вы поняли. Ну, поняли, вот тут вот туда пойти, и там будет ребенок. Как я не догадалась сама, в принципе, это очевидно же. Кстати, можем сейчас пойти, потому что, в принципе, если валирую. Типа сзади зайти и все. Но торговца нету. А чем мне торговца надо? К максимуму отличный мешок. Вау, прям идеально. Ой.
Это не работает. Ладно. Идемте ребенка спасать. Что он там? Там вот, ага, все, пошла. Так. Сейчас его, получается, обходим их и идем. А еще зимний биом тут вообще кайф, да? Так вот, опа. Вот они, мои зайки. Хорошенькие. Опа. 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 Знаете, как-то чуть неважно мне. Все, ура, есть. Чикабори. Кстати, мой ник, сами знаете, почему-то у меня Чикабори ник. Ну ладно, не буду его менять, потому что мне просто не хочется. Естественно, собираем мяско. Я хочу только стейк собрать, что в принципе... не важны. В принципе, мне не важны эти. Эти мой задки такой. Что-то такой странный какой-то. Чересчур. Иначе приближается. И матрица вещи сразу. Да, у меня 4. Ну, 5. Такая вот. Все, пойдем вот так вот. Ой, нет, так плохо идти. Интересно, олень нападет на меня? Эта какашка в жизни даже не подумает, что я возле него. Бежим. Когда у меня канистра, потом свечка, а потом детишка. А все, а я думала, сейчас уйдет. Мясо будешь? Перебудешь. Нифига. Дай мне еда. Знаешь, что, ты меня бесишь. Почему ты имя у меня тут нашелся? Опа, опа. Зачем мне лапка? Кстати, сейчас пойдем. Вот видите. Ой. Еще вот это. Еще, что ли? Еще нужно. Кролик. Как раз таки одну-двух. Игра мне очень читает мои мысли. Что я сделаю? Опа! Где эта шкура волка? Где шкура волчары? Где? В смысле? В смысле? Вы такие юмористы прям. Да, кого? Револьвер. Не пофиг уже. Ну, серьезно. Ладно, давайте поиграем с людьми.
ладно, короче, ребят, думаю, на этом все закончилось, поэтому всем пока.